Приветствую всех, господа. На обзоре Nexus Motors. Nexus Vector. Скутер 150 кубов, четырехтактный, как все знаете. Мотор 157 QMG. Вот, кстати, он говорил про восьмерку. Вот, пожалуйста, вам восьмерка. Удар был сюда. Уже даже этот удар пытались выровнять. В общем, что, скутер нужно обслужить. Что-то он у них глохнет. Со стартера не заводит. Давайте проверим, кстати. Со стартера. Здесь уже, смотрите, пацаны любят саморезы, просто обожают. Но они купили его таким. Что-то он со стартера крутит просто ужасно. Просто ужасно. Может быть, нет массы. Но это нужно нам все проверить и посмотреть. Так, ну что, с виду такой борзый, да, именно? Смотри, зеркала такие крутые. Ух ты, сигналка даже стоит. Мать его так. Итак. В общем, что еще интересного здесь я обнаружил, пока на него смотрел. Обнаружил я то, что в картере слишком много масла, ребята. И оно очень какое-то жидкое. И пахнет бензином. А что это, ребята, означает? А это означает, что у нас не держит вакуумный насосик наш. Вакуумный так называемый краник. И через вакуум в патрубок карбюратора льется потихонечку бензин в картер. И масло становится жижа. В принципе, это не смертельно. У меня было видео, кто помнит давно, кто знает меня давно, у меня было видео, где у меня час мопед работал на воде. Скутер 139 QMB. И вообще ничего с ним не случилось. Я просто доливал воду, он работал. Если интересно, есть в ютубе видео, где пацаны там мучили какого-то японца 2 суток. Как-то я одного чувака посмотрел, он рассказал, я нашел это видео. 2 суток мучили японца на воде. Постоянно доливали в мотор воду. Вот так вот, друзья, бывает. Так что мы? Поедем. Опа. Ага. Ой, как тяжело открывается. Есть. Сейчас сниму сиденье. Нужно будет обслужить, естественно, карбюратор, воздушный фильтр. Заменить это масло. Поменять вакуумник, получается. А руль кривой, руль нужно выровнять. И решить проблему с аккумулятором. Это вот первое, что нужно будет сделать. Он попросил еще посмотреть трансмиссию. Ну, то есть посмотреть то, что нужно менять. Вот. Этим мы сегодня с вами и займемся, господа. Поехали, господа. Что, снял я воздушный фильтр, карп с патрубком. В общем, в принципе, он у нас почти чистенький, ну грязный. Почти чистенький, но грязный. Короче, электроклапан заткнут уже. Сейчас будем снимать, посмотрим. В общем, почистим. Keihin Japan, Technology Japan, да? Опять возвращаемся к японским технологиям. У меня карп японский, не врите мне, пожалуйста, он японский. В общем, все это почистим. Сейчас заряжаю аккумулятор, он был, кстати, разряжен. Зарядочка наша работает. В общем, сейчас где-то часик-полтора позаряжается. Поставим, попробуем. Потому что у меня тоже усевший поставил. Тоже слабенько крутит. Вот, я думаю, что может быть еще в стартере. Ну, это посмотрим, ладно. Сейчас мы это все чистим. Потом откроем крышку варика. И посмотрим, что там у нас находится, как говорится. Ну что ж. Обычная затычка, электроклапан. Бесполезная вещь. Они просто воткнули его. Я думал, там хоть как-то придумали иглу выдвинуть. Ни хрена. В общем, получается просто нерабочий электроклапан, грубо говоря. Здесь стоит. Поэтому я думаю, лучше поставить... мы, во-первых, нужно проверить, идет ли на него питание. Если идет, просто поставим электроклапан. Вот это говно. Бесполезное. Я не знаю, зачем его сюда воткнули. В общем, сейчас разберем, посмотрим чистоту внутри.
Итак. Жалко, что я этого не записал, блин, именно этот момент. Вчера. Я уже устал, поехал домой. Короче, работал он с перебоем. То есть работал такой чпых и заглох. Или чпых, ну еще раз обороты поддержались, то есть работает. Либо чпых и заглох. Как отсечка какая-то срабатывает. Я вообще не мог понять, что происходит. Ну слушай, дай посмотрю свечу. За свечу нужно было сразу посмотреть. В общем, свеча открутилась от руки. Свеча была наполовину не закручена. То есть она еще чуть и открутилась бы уже. В этом, друзья, была основная проблема. Нестабильная работа мотора. Обороты плавали, вообще жесть, пойми как. Сейчас крутил свою свечу, сейчас вот старую их не вкручу. Так, вот это, по-моему, у них стояла Денса. Подожди, а я свою Денсу, убрал. Крутил. Так, ага, вот моя все. Сейчас вот их свечу вкручу. И я думаю, все будет работать замечательно. Стартер крутит без вопросов. Аккумулятор был просто разряжен. Ага, нормально. Колпачок не поставил. Вот так бывает, многие заводят, колпачок не ставят. Вот как бы все заводится он хорошо. И на холодную, и на горячую. Мне останется поменять масло. Нужно будет поехать купить масло. И вакуумный краник. Блин, я не могу понять. По идее, здесь, когда он течет, здесь должно быть мокровато. Как бы шланги вроде как сухие. Ни капли бензина не капнуло. Откуда еще мог взяться? Ну, вариант только отсюда. С карба, блин, никогда не натекало. То есть хрен его знает. В общем, что, господа? Ну и выровнять руль не остается, да? Ну, как бы и все. Я еще вчера... То есть по электрике все работает. Красавчик вообще. Даже вот этот индикатор телефона. Я подхожу с камеры, смотри, он загорается. Видали? Смотри, подхожу. Начинает мигать. Когда видео снимаешь. Свет, поворот, все по электрике работает. Короче, я еще вчера сел. Ой, как больно, капец. Короче, прикинь, прикол. Отсюда не поднимается. Вот закрываешь багажник, начинаешь его отсюда поднимать, ключом открываешь, поднимаешь, не поднимается. А отсюда поднимается. И здесь, короче, пальцами как царапайся. Офигеть. Боже, ну китайцы. Короче, заметил вчера одну фигню. Даешь газы, он навалит, ты его удержать не можешь. Он наоборот и засыпает. Оказывается, вот что происходит. Смотрите, накручиваю газ, да? Вот наша накручивалка. Смотрите внимательно. Раз. И он цепляется за воздухан. Сейчас воздухан придется... А почему так происходит? Потому что воздухан-то уже у нас здесь переделанный. Я забыл вам показать. Внутри стоит трубка уже. Чувак переделал. Хозяин, у которого они купили. Вот. Поэтому такая херня происходит. Сейчас надо будет вот так его поддеть сюда. На скотч хорошо. Потому что это убийца можно, прикинь. Я накручиваю газ, он идет у меня в стену, я его остановить не могу. Дурит-то до хрена в кабане. Вот такая фигня. Чтобы на каждом китайце был такой свет, как здесь. Реально свет очень хороший. Это вот, ребят, холостые. Опа. Это вот холостые. А почему? Я вчера удивился. Я думаю, скорее всего, из-за того, что здесь стоит вот такой вот хитрожопый коммутатор. Я думаю, вы уже знаете. Сталкивались, как на 34-й Хонде поход. Ну, хер он сюда подходит. Такие же стоят на рейсерах, вот этих Пантерах. И он дороже стоит, чем обычный. Это вот так вот здесь было, представляете? Сейчас надо будет заизолировать.
Это стоит здесь трехфазный генератор. Вот. С него выходят. Сейчас, где наши проводочки тут? Вот. 3 желтых провода. Черный и зеленый. Скорее всего, за этого такой хороший свет. Я думаю, господа, ни для кого не секрет, что как в 139 моторе, так и в 157, вот, в данном случае 152 QMG, есть 2 сливные пробки. Первая с этой, с одной стороны, вот эта пробка у нас, которая идет с сеточкой, да? Сеточка, он же здесь является масляным фильтром. Вот. И с другой стороны, если вы мотор разбирали, я думаю, вы уже видели, что есть с другой стороны еще один болт. Вот. То есть в данном случае вот масло все стекает к этой стороне, к этому болту. Вы его откручиваете, и у вас полностью стекает весь двигатель. Абсолютно. Все масло с двигателя. Закручиваете обе пробочки и заливаете масло. Вот у нас почти все слилось. Не сказал бы, что черное, как бы, ну, вы знаете, я не совсем понимаю. Какое-то масло, все-таки, мне кажется, оно без бензина. О, извиняюсь. Звонит сейчас какая-то мадам, у меня есть ее пропущенные, и, то есть, ну, вообще, вызова, в смысле, я с ней уже общался, я к этому. Вот, говорит, стою на повороте, там, получается, где-то на выезде с Симферополя. Пацан стоит заглох, плохо разговаривает, что-то с речью. Вот, типа, можете подъехать? Я говорю, ну хорошо, сейчас подъеду. Сейчас перезвонит, говорит, не, у него, кажется, мопед работает. Вот она его не поняла. У него, кажется, скутер работает, он ищет мастерскую, кто занимается. Я даю адрес, говорю, ну пусть приезжает сюда. В общем, сейчас подъедет какой-то человек, который плохо разговаривает. На какой-то Хонде. Ну, посмотрим сейчас. Сейчас интересно, что там будет. В общем, смотрите, резиночка прям уже въелась. Желательно бы ее поменять. Благо этого добра в наборах по 2 штуки аж. Поэтому можно смело менять и не париться. 100 рублей набор прокладок под цилиндр, под головку. И в них вот бывает по 2 вот таких вот. Смотрите, наборы. По 2 прокладки. Ну, даже если по одной, и то хорошо. Вот. Меняем на новую, чтобы у нас нигде ничего не текло. Правильно же? Так. Наша трансмиссия. Ремень здесь мененный. Сейчас посмотрим. Вот 842 на 20. Вот этот Jupink. Хотя, может быть, я ошибаюсь, это не он. Тогда я не знаю. Это, по-моему, из дешевеньких такой. Рублей 500. Не очень себя зарекомендовавший. Но я не обратил на это внимание. Вернее, я обратил внимание на то, что ремень у нас не внизу лежит. А это что? Плохой старт. Должен ремень лежать всегда внизу. Сейчас попробуем, может получится его опустить вниз. Вот, вылетела у нас ось кика. Вернее, вылетела, здесь осталось. Ставить я не могу. Сейчас сниму, заодно посмотрю ролики. Посмотрим торг. И попробуем сделать его на старт классным. Вот при снятии щеки сразу видно, где лежит ремень. Видите? Смотрите. Вот. Вот примерно вот так он лежит. Это не есть хорошо. Ремешок должен лежать внизу, товарищи. Я уже, к сожалению, не стал вам показывать эти моменты. В принципе, особого результата не добился. Я немножко подточил вариатор, чтобы ремень спустило. Вот. Старт уже стал лучше. Он вообще по-другому стал трогаться. Это заметно ощутимо. Руль я подтянул, выровнял. Получается, благо болт у нас прямо здесь. Далее. Я хотел бы вам продемонстрировать, как работает нормальная живая 150-ка.
В принципе, компрессия здесь не очень самое интересное. Вот, но она работает тихо и спокойно. Вот без особых шумов. Я просто помню, ко мне чувак приезжал, один у меня. Он мотор такой шумный, я говорю, слушай, ну тебе пора его делать, там уже походу беда всему. Да не, еще пока, он катался до тех пор, в общем, пока у него тяга просто аж пропала, вот он дает газ, он еле вот так вот трогается. Я когда разобрал, я просто офонарил, я не знаю, по-моему, я вам показывал, где рокер один сожрал, я даже не понял почему, один целый, второй сожрало, просто сожрало на выпускном клапане, и он практически клапан не открывал. Подшипники все убиты, на валу убиты подшипники, на распредвалу. В общем, отгонная вуфта, там столько всего ему поменял. Но вот по сей день ездит чувак и доволен. Как бы очень удачно собрал, я прям сам обалдел. Вот. Так что, как бы не затягивайте. Вот. Пока вот так работает, катайтесь, конечно. Появляются шумы, шорохи какие-то, стуки. Естественно, надо лезть, смотреть, что это. Вот. А так, в принципе, вы знаете, все-таки моторы, вот эти 157 QMG, по сравнению со 139, они более надежные. Единственное, у них вот этот кикстартер такой дебильный. Ну, в принципе, и все. Вот так, в принципе, все работает. Меняй масса, фильтра, докатайся на здоровье. Вот и все дела. Так, знаете, ребят, что я еще увидел? Во-первых, я увидел пожранный диск. Вот. Это уже означает, что колодкам походу трындец. Вот, я хотел посмотреть, я не вижу, сейчас я залезу, потому что сейчас я вот прокатился еще раз, и при торможении слышно, как уже металл по металлу херачит, грубо говоря, да? И явно тут нет колодок. Я сейчас сниму суппорт, и мы увидим, что там действительно колодок сосамба, как говорится. Вот, ну, в принципе, остальное, наверное, все. Задний диск это он уже сам будет равнять. У нас где-то чувак делал один, легкосплавы эти, именно скутерный брался. Станок бы купить под эту тему. Ну, блин, конечно, там за 100 станок такой стоит. Я думаю, обращалось бы до хрена людей. Продается, я смотрел мотоциклетные станки. И такие диски мотоциклетные равнять. Видишь, тоже интересно, кстати. Так, сейчас сниму суппорт. Может, у меня даже такие колодки будут. В принципе, все. Я думаю, все по нему. Так. Ух. Короче, колодкам кирдык. Если не ошибаюсь, у меня такие колодки есть. Сейчас посмотрим. Так, ну что. Колодочкам кирдык. Короче, колодки тупо копия Honda Lead 48. Вот они у меня. Вот видите. F48 коробочка. И вот они колодки. Есть еще вот такие колодки у меня. Смотрите, они прям вот один в один. Но, во-первых, здесь такой хвост, который, в принципе, легко спиливается. Это, кстати, колодки из какого-то рейсера. Кто там долбит? Это колодки из какого-то рейсера. Не помню, с мотоцикла. Но видите, у них колодки какие. То есть вот новые лидовские. Видите? Они просто в наш суппорт не встанут. Поэтому ставим душные. От суппорт как на леде, только развернутый. Двухпоршневой такой же. В общем, меняем, ставим колодки ледушные. И, как говорится, ушел в точку. Жалко, диск вот люди вовремя не меняют. Но его не сильно еще пожрало, слава богу. Ну, теперь самое веселое. Два поршня этих засунуть. Вот. Здесь уже и коррозия немножко есть. Вообще, блин, по-хорошему, вот это все, ну, как на 35-ке я делал, все это разбирается. Потом заново все прокачивается, вся система. Поршнечки отмываются хорошо, вот это все отшкрябывается говно. Чтобы это все дело ходило.
Ну, все всегда хотят же по дешману, по дешману. Ну, что ж делать. Приходится и делать по дешману. Колодочки заменил, направляющие смазал. В общем, все гуд. Ребят, вот не катайтесь до последнего. Блин, ну оно ж слышно, когда уже... О, кто-то приехал. 18-шечка. Это вот с аккумулятором. Надо открутить. Сейчас отвертку принесу. Это вот человек, который плохо говорит, приехал. Вот. И говорит, со стартера то заводит, то не заводит. Ну да, я так понял, аккумулятор, что включаешь сеть, он не работает. Так. Сейчас проверим. Предохранитель может сгореть. Давайте я ставлю туда. Короче, аккумулятор труп надо менять. Не, я только перебрал, аккумулятор. Ну он, да, старенький у вас. Это не важно, я понял. Можно закручу? Может, а? Ладненько. Поедете дальше? Не, я поеду. Это с Севастополя на нем едете. А куда едете? Далеко? А, вот, центр. Центр? Ага. По делам? Ну, да, по делам. А, к девушке, да? А, там, вот так рука, которая не ключ. Работает как контейнерный. Почем покупали? Почем покупали? Это я Белогор богато купил. Да. Сколько денег? Это я купил, не жалко, я купил 25 тысяч. 25? Да. Не жалко. А вообще должны быть 18 тысяч. Это не, а это не 18, это еще 25-ка, получается, с диском тормоза. А потому что я вот у меня чуть больше я добавил. Но работает, работает мотор неплохо. Да, оно у меня темпится. Удачи. Путешественник с Севастополя сюда приехал. Какой-то мадам. Говорит плохо мужик. Сегодня, говорит, заводился. Сегодня, говорит, заводился. Потом перестал. Там может обрыв какой-то в вакууме. Потому что там и вольта не показывает. Так, ну что, с китайцем все. Сейчас должны мне позвонить. Поедем цепника, выездной ремонт цепничка делать. Люди, представьте, купили цепника. Ну, я еще не знаю, может быть, я ошибаюсь. В общем, позвонила мадам одна, говорит, вот, купили мопед, кадет. Я помню этот мопед, кадет называется. Это цепник стопудово. У меня даже знакомого такой был, кадет, цепничок. Вот, за 16 тысяч. Я говорю, елки-палки. Я сразу спросил, двухтактный? Да, двухтактный. То есть, знает, что двухтактный. Что-то, говорит, начал заводиться, глохнуть. В общем, здесь недалеко. Я, наверное, прямо сейчас и поеду. Наверное, на этом китайце и поеду, чтобы заодно его и протестировать, так сказать. Потому что человек просил протестировать. Все, господа. На этом у меня все по китайцу. Будьте внимательны, следите за своей техникой. Любите друг друга. Уважайте окружающий мир и планету. Пока. Так. Сейчас проверим. Предохранитель может сгореть. Давайте я ставлю туда. Короче, аккумулятор труп надо менять. Не, я только перебрал, аккумулятор. Ну он, да, старенький у вас. Это не важно, я понял.
Можно закручу? Может, там... Каковы? А? Ладненько. Поедете дальше? Не, я поеду. Это с Севастополя на нем едете. А куда едете? Далеко? А, вот, центр. Центр? Ага. По делам? Ну, да, подаваем. А, к девушке, да? А, там, вот так рука, которая не кричит. Работает как контейнерный. Почем покупали? Почем покупали? Это я Белогор богато купил. Да. Сколько денег? Это я купил, не жалко, я купил 25 тысяч. 25? Да. Не жалко. А вообще должны быть 18 тысяч. Это не, а это не 18, это еще 25-ка, получается, с диском тормоза. А потому что у меня чуть больше, я добавил. Но работает мотор неплохо. Да, а мне не на 7 тысяч. Удачи. Путешественник с Севастополя сюда приехал. Какой-то мадам. Говорит плохо, мужик. Сегодня, говорит, заводился. Сегодня, говорит, заводился. Потом перестал. Там, может, обрыв какой-то в вакууме. Потому что там и вольта не показывает. Так, ну что, с китайцем все. Сейчас должны мне позвонить. Поедем цепника, выездной ремонт, цепничка делать. Люди, представьте, купили цепника. Ну, я еще не знаю, может быть, я ошибаюсь. В общем, позвонила мадам одна, говорит, вот, купили мопед, кадет. Я помню этот мопед, кадет называется. Это цепник стопудово. У меня даже знакомого такой был, кадет, цепничок. Вот, за 16 тысяч. Я говорю, елки-палки. Я сразу спросил, двухтактный? Да, двухтактный. То есть, знает, что двухтактный. Что-то, говорит, начал заводиться, глохнуть. В общем, здесь недалеко. Я, наверное, прямо сейчас и поеду. Наверное, на этом китайце и поеду, чтобы заодно его и протестировать, так сказать. Потому что человек просил протестировать. Все, господа. На этом у меня все по китайцу. Будьте внимательны, следите за своей техникой. Любите друг друга. Уважайте окружающий мир и планету. Пока.